Слава Богу! Благословенно имя Господа! Слава Господу! Слава! Hallelujah! Glory to God! Amen, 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 amen. Hallelujah! Thank you, Lord. Thank Спасибо, you, Lord. Господь. Praise God. Hallelujah! Glory to God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Спасибо, God Господь. good. Thy mercy endure forever. Его благость и милость вовек. Hallelujah. Yeah, hallelujah. Thank you, Lord. Praise God. Спасибо, Господь. Amen. Well, say it out loud, for the Lord is Скажите good, громко: Господь благ, and His mercy endure forever. и Его милость вовек. Say it again. Скажите еще. One more time. Еще один раз. Aren't you glad? Возрадуйтесь. Lift your hands and thank God for His Поднимите goodness. руки и благодарите Бога Thank за Его God for His милость. mercy. For the Lord is Спасибо good. Господу за Его милость. For the Господь Lord благ. is good. For the Lord is good. And His mercy И endureth Его милость forever. вовек. Simahurukate, simihikitaya namoko. Thank you. Thank you. Thank you. Спасибо. Thank you. Thank you. Thank you. Pray. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Спасибо, Господь. Praise God. Thank you, Lord. Спасибо, Господь. Simorake guzungo doka daga da frakiti pokotola kota laba kanevi enskeniga ige dibikita paya. Rodinga nangan sukotora nanga gidi bifi hin sukokotolo profil evi enge gidi ba. Erinaga, soradege, egedibo, oradaga, aganene. Многие беспокоятся о будущем, хотят знать, что будет с ними. Победит ли тьма, или свет воссияет? Так говорит Господь воинств. Помни, что ты в моих руках, и помни, что я знаю будущее, а ты прошлое. Я предупрежу, и я подниму тебя, и покажу тебе путь, по которому идти. Ты пойдешь и будешь благословен больше, чем кто-либо на земле, потому что ты мой народ. А мой народ будет править, и благословения Божьи будут на них. Поздний дождь прольется на народы бесплодные и пустые, но дождь прольется, семя будет посажено, и придет жатва, и слава Господня воссияет над землей. И те, кто живут Словом, будут ходить во свете, и тьма настигнет их, но они будут ходить во свете, который дает Слово. Ходи по Слову, ходи в Слове, ходи в Духе. Да пребудешь ты в силе Духа Святого, и слава Его да проявится на твоем лице. Многие обратятся к Господу. Великие дни, великие времена, великие благословения впереди. Возрадуемся и возвеселимся. Спасибо, Господь Иисус. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus.
Samahara Kate Fili Moda. Cinemata Kono Namakaya Lady, Usuhu Uguguda Maang. En Sangum Bangele Frepefe Ejidos Tostonto, Brivrefe Ejapapa. Mememehesu Tornenge, Kanga de Bingano, Ondo Conste, Frepefe Esimote. Esum contono na mongundala, lefrebefe hesu paratu, efi impikin kun to mongun sanga, anskangegehim. Многие пребывают в том, что уже произошло. Этот страх завладел их сердцами. Многие вспоминают войну. Многие беспокоятся о будущем. Кажется, что тьма сгущается. Мрачные тучи на горизонте времени. Так говорит Господь воинств небесных. Не ходи видением твоих физических глаз, на основании органов твоих физических чувств. Не смотри на то, что говорят твои физические органы восприятия, но ходи в соответствии с тем, что говорит Мое Слово. Ходи в соответствии с тем, что Дух Святой говорит тебе прямо сейчас, потому что Он обращается ко многим сердцам. Они ходят в физическом мире и не обращают внимания на свои сердца. Он говорит многим духам. Они ходят в области разума, думают свои собственные мысли, ходят своими путями. Но Господь воинств небесных говорит: слушайте, что говорит Дух вашему сердцу, вашему духу. Действуйте на основании того, что Он сказал вам. Действуйте, действуйте, возрадуйтесь и возвеселитесь пред лицом бедствий, пред лицом естественного поражения. Смейтесь. Потому что у вас есть внутренняя информация, информация внутри Слова, данная Святым Духом. Слава Богу! И это осуществится. Аминь. Спасибо, Господь. Это то, что сказал Божий Дух. Спасибо, Господь Иисус. Слава Богу. Дайте мне стул, чтобы мне не упасть. Садитесь. Все молитесь. Отец, благодарим. Господь благ, и Его милость вовек. Слава Богу. Не моя воля, но Твоя воля да будет. Не мое имя, Твое имя будет прославлено, возвеличено. Слава Богу, Твой план, Твоя цель. Придите в полноту.